Кашель летом от кондиционера. Неприятная вещь. Вы хотите отдыхать, но сидите... Короче, что с этим делать? Ребят, когда приходит лето, согласитесь, мы в России очень ждем его, очень хотим, чтобы оно побыстрее пришло. И поэтому сразу начинаем оголяться, все короткие маечки, футболочки, и при этом врубаем кондиционер на полную. Не нужно этого делать, нужно постепенно вводить, так сказать, прохладу в свою жизнь, когда на улице теплее. Не садитесь под прямым кондиционером, если вы действительно склонны быстро заболевать от холодного воздуха. Старайтесь отсесть от него, не быть под прямым потоком воздуха, либо даже чем-то прикрыть плечи. Это очень сильно снизит возможность вашего заболевания. Обязательно пейте воду, и лучше тепло-горячую, если вы сидите рядом с кондиционером. Тогда выровняется температура внутри вашего тела, и организм не будет выводить различную слизь и напряжение от холодного воздуха через кашель.